В начале 20-х годов у меня, как у ценителя электронной музыки, оставались без ответа два вопроса. Почему еще никто не пустил на танцполы разрывающие басы из треков Моргенштерна или не использовал в качестве сэмплов всеми любимые интернет-мемы? Должен же был хоть кто-то увидеть в этом мощный потенциал, наделать им угодных треков, собрать весомую фан-базу и позволить ей ревиться на крупных площадках. И что вы думали? Ответ не заставил себя долго ждать. Как раз в тот самый момент, когда надоел бейс и успел приесться тег хаус, когда появилась неизвестность, какое звучание окажется в тренде следующим, и более того, будет способна удивить, заинтересовать, как все предыдущее, мне прилетает она, рекомендация на ютубе. Кликая на видос без цепляющего названия с мужиками в балаклавах на превьюхе, я еще не подозревал, что через несколько минут моя жизнь поделится на до и после, что часовой сет с грязным звучанием и бешеным визуалом не только с лихвой ответит на вопросы, но еще и накинет сверху, да настолько, что оклематься получится не через 1 год. Кто впервые об этом слышит, возможно, уже заинтригован и не прочь с нуля в это погрузиться. Кто немного в курсе, желает знать, кто это такие, что за стиль они исполняют и как попасть к ним на тусу. Кто состоит в клубе единомышленников, мало что нового узнает, но для интереса видос посмотрит. Постараюсь сегодня угодить всем. С меня годный контент, а с вас лайк, приятный комментик и подписка на группу ВК, где я делюсь музыкальными подборками и в целом пишу о музыке. Думаю, многим будет интересно погрузиться в мой плейлист, ну и заценить подборочку по этому выпуску. Ссылка будет в описании, а я продолжу. Помните крем-соду? Не лимонад, а группу, что нормально так заявила себе в эпоху коронавируса. Никаких больше вечеринок, плачу на техно и так далее. Так, утерли слезы, мы здесь не заедем. И пока мальчики текли с голоса солистки, мужчины восхищались истинной образующей проекта. 2 парнями, делающими всю музыкальную магию. Нет, не этими. Ага, вот эти ребята. Знакомьтесь, Дима Нова и Илья Гадаев, представители случая, когда в поп-проекте роляет не столько голос, сколько сама музыка. В интересах парней всегда было делать не шаблонный минус для конвейерного хита, а нечто новое и продуманное. Этим они выгодно выделяются на фоне коллег по цеху и в принципе достойны внимания. Илья вырос в музыкальной семье из Подмосковья и уже с детства развивал свой талант в написании музыки. В этом же нашел себя и Дима из Ярославля, делая треки на интересе к электронной сцене. Благодаря известной в узких кругах соцсети промо-диджей, они находят друг друга, пишут совместно треки и в 2012-м решают объединиться в музыкальный коллектив, пригласив в него в будущем и вокалистку Анну Романовскую. Писали ребята драм-н-бейс, дабстеп, хаус и стилевую популярщину, продвигая клубный движ в родном Ярославле, а позже и в Москве. В конце десятых они добиваются топовых мест в чартах и известности во всем СНГ благодаря нескольким факторам: упорство и многолетний опыт, само собой, а кроме того, тяга к экспериментам и, внезапно, патриотизм. В интервью и на своих мастер-классах они открыто топят за новаторство и нестандартные решения, пропагандируют поиски звучания на рандоме и смешивание стилей. Это тоже процесс обучения, который в тебе закладывает вот эти связи, и ты их перекладываешь на что-то новое, и тогда может получиться интересная смесь. По сути, как бы новые жанры, они рождаются из-за того, что кто-то из одной сферы появляется и делает что-то в другой сфере. Не нужно бояться экспериментов, не нужно бояться сделать что-то новое. В результате все равно получится что-то прикольное. Ребята специально придают своим творениям некую русскость, идентику нашей с вами культуры. Стремятся создать уникальную русскую сцену, которой нет аналогов в мире, при знакомстве с которой у иностранцев будет возникать прочная ассоциация с Россией. И не столько с самой нацией, сколько с русским характером и душой. Это моя мечта маленькая, чтобы мы сделали что-то русское с русским ДНК в музыке. Вот, чтобы люди понимали, что это какая-то совершенно уникальная история, которую ты не услышишь ни в Америке, ни в Европе, вообще нигде. Все это мы с вами и видим в работах проекта. Подход ребят породил качественную, уникальную, эстетичную поп-музыку, которой по сей день, несмотря на отсутствие в чартах, восхищается внушительное комьюнити неравнодушных, кое парни с любовью называют единомышленниками. Для
Для непосвященных на этом творчество ребят и заканчивается, однако на деле все не так просто. Уже к середине десятых у дуэта было множество задумок и идей, которые не позволял реализовать их основной проект. Росло желание экспериментировать в непопулярном направлении, причем без каких-либо рамок, кои активно формировались вокруг крем-соды. Таким образом, с 2017 года Илья и Дима непублично образуют сторонний проект и участвуют в формировании обратной крем-соде концепции. Примыкают к молодому лейблу Private Persons, подобно его основателю скрывают свою личность балаклавами и ударяются в эксперименты темного андеграунда. Новоиспеченный дуэт Locked Club играет техно, эйсид и электро на небольших вечеринках, и мало кому приходит в голову, что перед публикой та самая набирающая популярность крем-сода. Спустя годы сайт проекта Ильи и Димы мало того становится самостоятельно известным, так и вовсе образует вокруг себя крупнейшую рейв-концепцию, имеющую хорошую фан-базу у нас в стране и интерес на Западе. И чем же таким неординарным покорил проект тысячи меломанов? В чем феномен? Успех закрытого клуба. Пойдем по порядку и начнем с основного, с музыки. Инструментальный техно-саунд является одной из сложновоспринимаемых музыкальных форм. Ее, как правило, ценит немногочисленная публика с развитым вкусом, и вырваться из глубокого андеграунда на ней крайне сложно. Ребята это понимали, а потому со временем привнесли в свои треки детали, упрощающие восприятие. Ими выступили басы, что раскачают всякого, и вокал, делающий любую музыку ближе, с возможностью напевать. Эти рабочие приемы в интересной подаче с остальными грамотно подобранными элементами сформировали уникальный стиль ребят, за который они и получили любовь масс. Все их творчество сложно объединить во что-то одно определенное, однако при анализе многих треков все же вырисовывается отдельное музыкальное направление. Это грязные разрывающие басы, подчеркивающие их электропартии, ломаные ритмы, техноэлементы и реплики из видеомемов в качестве вокала. Леш, убей меня! Леш, убей меня! Леш, убей меня! Я чеченец. Меня зовут Алан. Я чеченец. Меня зовут Алан. Эта выверенная гремучая смесь без всякого высокого темпа на изи разгоняет нервную систему и подрывает на энергичные танцы, а по-русски говоря, откровенно разъебывает, похлеще любой другой музыки. Все это представление молодого жанра, который Locked Club, если не изобрели, так точно распространили. Его называют электротехнопанк, а если учесть, что появился он у нас, то для иностранцев можно с гордостью добавить Russian. Последнее слово олицетворяет всю движуху, которую образует вокруг себя эта музыка, а именно протест нынешней клубной культуре. Вместо вылизанных гламурных клубов тусовки проходят в глубине бывших промзон. Никаких платьев и рубашек, приветствуется удобный рейв-шмот, голый торс, как на старом добром Thunderdome, и обязательно балаклавы, как атрибут анархиста и уже устоявшийся бренд проекта. В противовес 100 раз обработанной коммерции в дорогих студиях, музыка нарочно грязная, как будто час назад сделанная на коленке в прокуренном сортире. Поднимает аморальные темы и изобилует матом, больше приходящимися на мемы. Взаимоотношения выступающих и публики недоброжелательные, типа «дайте шуму, Москва, поднимите руки», а пренебрежительные. В порядке вещей показать друг другу известный жест или обосрать словесно. Нахуй вы сюда пришли, ёбаная стала, блядь, вас никто не звал, как всегда собираетесь. В отличие от рядовых вечеринок, нормы приличия могут быть упавшими настолько, что лицезреть полностью обнаженных девиц на сцене абсолютная норма. Ну и сам рейв. Ребята по модели западного Boiler Room не просто играют музыку в окружении массовки у пульта, а на своем примере показывают, как под нее нужно разъебываться, параллельно нажираясь в хлам с сигаретой в зубах. Полная отдача музыки, дружеские пихания и расталкивание окружающих за пультом при разрывном дропе являются частью так называемого перформанса и в народе именуются как локальный мем
что-то типа слэма. На танцполе же в этот момент полноценный пиздорез, куда неподготовленным лучше не соваться. В целом все перечисленное отлично вписывается в концепцию идеального рейва, что я освещал в ролике про танцы, а именно всеобщий праздник непослушания, когда люди могут на одну ночь сбросить все маски и делать то, что непозволительно в другое время. Нажираться, раздеваться, громко материться, беситься под грязные ритмы и получать вожделенную эмоциональную перезагрузку. Балаклава позволяет скрыть лицо, чтобы избежать возможного стыда перед коллегами, да и в общем выдает в тебе участника якобы закрытого сообщества только для своих, куда люди приходят анонимно обличить свои пороки и вернуться в обычную жизнь без последствий. Наименования Locked Club и Private Persons здесь отнюдь не случайны и играют важную роль. Не стоит думать, что это ужасная неприятная история. На самом деле это все игра, продиктованная человеческими потребностями, и ее организаторы с большинством участников это понимают. О том, что все адекватные взрослые люди, говорит факт все же имеющихся рамок дозволенного. Та же самая обнаженка в последнее время сильно снижена, а неадекватные действия всяческих уникумов пресекаются и осуждаются, как в случае с распылением огнетушителя прямо в толпе. На идеальном рейве феномен Locked Club не заканчивается. Важным является и грамотное продвижение проекта. В начале 2021 года Илья и Дима почувствовали в себе силы сделать собственный лейбл «Ствол» для продвижения своего творчества и творчества других проектов с общими взглядами на музыку. Приложением к этому был создан YouTube-канал с записями сетов, аналог того же зарубежного Boiler Room. Идея сделать отечественную площадку для продвижения подобного рода долгое время лежала на поверхности, и парни умело ее реализовали. У Locked Club узнали массы именно благодаря тому самому сету, что удачно продвинули алгоритмы YouTube. И здесь успех не только в самом факте продвижения. Не было бы столько просмотров и восторженных комментариев на этом и последующих роликах парней, если бы те не цепляли зрителей. А они смогли, благодаря не только вышеупомянутым звучанию и безумию происходящего, но и попаданием в целевую аудиторию, а именно людей, чьи детство и молодость выпали на нулевые. Я, как и сами ребята, представитель этой аудитории, и мне до боли знакомо все, что они транслируют. Сама музыка — это наследие популярного в нулевых электрохауса, под который народ прыгал, если не на Казантипе у моря, то на школьных и лагерных дискотеках в огромных спортзалах. Некоторые треки как будто раскопали из библиотек диджеев того времени и в неизменном виде показали публике как новое, хорошо забытое старое. В пользу отсылок к нулевым говорят сэмплы из хитов Тату, и ремиксы гулящего по кнопочным клубника. Видеомемы используются не абы какие, а плотно ассоциируемые с эпохой плюс 100-500, единственные в своем роде и у всех на слуху. А почему я не был Алия? Почему я не был Алия? И чтоб ты закрылся нахуй и никогда сюда не лез. Понял? Быдло ты ебаная, блядь. Быдло ты ебаная, блядь. Быдло ты ебаная, блядь. Быдло ты ебаная, блядь. Быдло ты ебаная. Кроме всего этого привлекает несерьезный подход ребят со всяким баловством и постирониями, присущих все никак не повзрослевшим 20-30-летним лбам. На их выступлениях и в отдельных треках часто проскакивает стёб и кринж в виде писклявых звуков и всратых реплик Google говорилки. Притронься к попке друга. Привет, я обосрался. Привет, я обосрался. В какой-то момент парни жестко самоиронизируют, насмехаясь над олдами, считающими, что ребята скатились из тру музыки. Сука, блять!
Locket Club скатились в какую-то EDM-парашу. Где трушная техно и осид, с которого вы начинали? В натуре ушли в какое-то трэш-быдло-звучание, пошли по легкому пути, блять. Подчеркивает несерьезность распития бухла прямо за пультом и, как следствие, игра сета со множеством косяков. Это воспринимается публикой как должное и только подпитывает атмосферу вечеринки для своих. Ведь веселиться вполне можно и без правильного сведения, без скрытого распития алкоголя, как это делают многие диджеи, и без мейнстримной, качественной клубной музыки. Не менее важным в продвижении ребят является не публикация треков. Многое из того, что понравилось народу, так и остается в записях сетов и в живом исполнении на ивентах, а у чего и получается выйти в свет, то совсем не скоро. На одной из записей самими парнями со Стёбом представлен трек-лист из одних ID, как будто они намеренно держат у себя треки. Как итог, люди до дыр заслушивают сеты на ютубе и SoundCloud, нарезают их вдоль и поперек и тем самым мощно продвигают закрытый клуб на площадках и среди знакомых. Сами видео сетов являются отличным промо их мероприятий. Как ни крути, заряжаешься мощной энергией происходящего на экране, желаешь поделиться этим с друзьями и во что бы то ни стало туда попасть. Если же с этим трудности, видосы позволяют оторваться и дома бесчисленное число раз. Экспириенс, несомненно, классный, практикуется лично, но все же не сравнится с настоящим посещением. Мощный клубный саунд, атмосфера безумия и особый социальный контекст со сближающим интересом к музыке и всеми этими толканиями подарит в разы больше удовольствия. Если вы идете на Locket Club, то получаете уникальный перформанс с каждый раз с новым оформлением и особым интро. И хорошим дополнением в виде других отечественных проектов, кое ребята локомотивом тянут за собой, что в интернете, что в реале. На мой взгляд, из них достойны не меньшего внимания продюсеры, развивавшиеся практически параллельно с Локидами, также стоящие на истоках всей движухи и имеющие свой уникальный стиль электропанка. Это ENIACT и Religion. В отличие от Крем-соды, что по большей части заимело локальную известность, проекты на Ствол ТВ вызывают неслабый интерес на Западе. Это благодаря целенаправленному продвижению на англоязычную аудиторию, а больше тому, что для иностранцев это все в любопытную новинку. Не слышали они прежде такой ебало-раскидывающей музыки и не видели самобытный русский рейв. И здесь мы возвращаемся к той самой русскости, которую хотели транслировать Илья и Дима. У Locket Club это получилось, правда, с обратной Крем-соде стороны. Запад увидел темную грань русского человека, связанную с неприятными, но неотъемлемыми частями нашей культуры. Это безысходность на фоне постсоветских пейзажей с брошенными заводами, окруженными сеткой рабицей. Это пацаны с района в шортах Nike и наколках. Это криминал, где черная балаклава и стволы – неотъемлемый атрибут любого бандита. И в целом это жесткость русского характера, обусловленная жизнью в суровых реалиях. Если париться в бане, то с хлестанием веником. Если рейвиться, то с возможностью получить травму в диком слэме под грязные мотивы. Этого у нас не отнять. Недаром электропанк в промо именно русский, как и версия пиратской станции одного из ивентов. Не зря на шильдиках мерча с гордостью написано «Россия». Все это продуманный ход, как громкое заявление о себе всему миру. Немного о мерче, кстати. Магазины Private Persons и Публика Гальтье крайне удивляют своей востребованностью. Если что и появляется в ассортименте, будь это футболка или эксклюзивная ювелирка, то моментально расходится, несмотря на приличный ценник. Помимо выражения причастности к тусовке, вещи выглядят интересно. Дропают их редко, а потому их ценность довольно высока. Сам не удержался и заимел лимитированную футболку и винил с Египтом. Стикеры оказались приятным дополнением. Этот, казалось бы, незначительный элемент с мерчем на самом деле играет свою роль в общей картине движухи. Шью одежду, например. Сам? Или проектируешь? Ну, проектирую, езжу на производство и занимаюсь ювелиркой. Это свой бренд какой-то? Леха меня в этом поддерживает. Да, это Публика Гальтье. Мы делаем вот такие вот штуки. Это эти же сквад. Нет. No.
Все мною сказанное отразило самый рассвет существования проекта. О нем узнавало все больше людей. Мейн-сцены переставали вмещать публику. Многие стали ходить на Локет просто потому, что модно, не отдаваясь должным образом самому рейву. В андеграунде удерживала закрытый клуб и не пускала на популярные площадки только его панк-концепция. И все это до одного горького события. 20 марта 2023 года Дима Нова со своим братом Ромой и другом Аристархом, половиной квартета Ениект, провалились под лед Волги недалеко от семейного имения, где рождалось все музыкальное творчество. Банальное несоблюдение техники безопасности, излишняя уверенность под синькой привели к трагичной смерти еще совсем молодых талантов. Безусловной скорби у многих добавилась и настоящая обида, что такие редкие для отечественной электронной сцены мастера ушли столь быстро, так и не успев до конца раскрыть свой потенциал. Несмотря на лютую дизмораль, история Крем-Соды и Локет Клаб продолжается. В первом проекте Илья с новой солисткой выпускает новый альбом и периодически выступает. Во втором же продолжает разъемные тусы в прежнем ритме с новым коллегой. Новых треков пока немного, но они есть. Аналогичные с Eniect, оставленные Ромой и Аристархом участники, довольно бодро гастролируют по необъятной с новыми релизами. Пройдет вся движуха по инерции пару лет и кончится, или перерастет во что-то новое, время покажет. Ясно одно: своими действиями все причастные к проектам уже оставили глубокий след на российской электронной сцене и, более того, задали неслабый вектор развития. Благодаря ребятам мы узнали уникальный разматывающий жанр, авторами которого выступает все больше музыкантов. заимели идеальный в своем роде рейв, не имеющий аналогов в мире, площадку по продвижению, способствующую развитию отечественной клубной культуры, и при этом всем заявили о себе за рубежом. Организованный ребятами движ подарил множество неподдельных эмоций, помог найти единомышленников, как ничто другое дал отвлечься от трудностей современных реалий и уж точно остался в памяти как одна из самых ярких ассоциаций с началом 20-х годов. А какое у вас отношение к Локет Клаб? Напишите об этом в комментариях, поставьте лайк, если понравился видос, и не забудьте заглянуть в группу, плейлисты к выпуску уже ждут. Он любил вагину, я любил